Вы просыпаетесь утром с комком в горле. Вам постоянно мешает вязкая слизь, которая не дает нормально дышать и говорить. Вы думаете, это просто простуда или аллергия? На самом деле причина часто кроется глубже, а решение до смешного простое уже есть у вас на кухне. Сегодня я расскажу, как обычная соль может стать вашим главным союзником в борьбе с этой проблемой. Эта неприятность знакома многим, особенно людям старше 50 лет. В сырую погоду это становится настоящим мучением. И если ничего не делать, безобидная на первый взгляд слизь легко перерастает в хроническую инфекцию. Но что, если я скажу вам, что вы можете остановить это прямо сейчас? Если эта тема вам близка, пожалуйста, поддержите это видео лайком и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить важную информацию о вашем здоровье. Спасибо вам. Давайте начнем. Слизь в горле – это не просто дискомфорт. Она вызывает кашель, першение, а иногда даже мешает дышать. Вы удивитесь, но обычная соль – это мощнейший союзник в борьбе с этой напастью. Как же работает простая соль? Во-первых, она убивает микробов, бактерии, грибки, дрожжи. Как? Она их буквально высушивает. Представьте себе клетку бактерии, внутри нее вода. Когда мы добавляем соль, снаружи образуется очень концентрированный раствор. Вода, как магнит, тянется из клетки наружу, туда, где соли больше. В итоге микроб съеживается, как изюм на солнце, и погибает. Это не магия, это чистая наука, осмос, который мы изучаем в медицине. Вы ведь знаете, что соль веками используют для консервации. Когда мы солим мясо или квасим капусту, происходит то же самое. Соль останавливает рост вредных организмов. Но это еще не все. У соли есть второе, не менее важное свойство. Она прекрасно разжижает слизь. Если слизь слишком густая и не выходит, соль вытягивает из нее лишнюю воду. Она становится более жидкой, и ее гораздо легче удалить из организма. То есть мы бьем сразу по двум целям – убиваем микробы и облегчаем отток слизи. И это доказано. Медицинские исследования показывают, что регулярное использование солевых растворов может снизить частоту инфекций верхних дыхательных путей на 40-50% у взрослых. Представьте, в одном исследовании среди пожилых людей солевое полоскание помогло убрать симптомы в 2 раза быстрее, чем без него. Это особенно важно для тех, кто живет, например, в Сибири, где сухой зимний воздух только усугубляет проблемы со слизистой. Но чтобы победить врага, нужно знать, откуда он приходит. Самая частая причина – слизь стекает из носовых пазух. Это называется постназальный затек. Она идет по задней стенке носа прямо в горло и вызывает раздражение. Вы удивитесь, но у 30% пожилых людей это связано с хроническим воспалением пазух. Другой источник – уши. Инфекция в евстахиевых трубах, они связывают ухо и горло, приводит к скоплению слизи. Представьте, пожилая женщина 65 лет жаловалась на постоянный кашель, а причина оказалась в ушной инфекции, которую никто не замечал. Лечить нужно было не горло, а уши. Конечно, слизь может идти и от миндалин, наших иммунных защитников. Они воспаляются и выделяют слизь, а еще она может подниматься из пищевода. Это бывает при кислотном рефлюксе, когда кислота раздражает горло. И, кстати, о профилактике. Обязательно досмотрите это видео до конца. В финале я расскажу о важнейшем витамине, дефицит которого в наших широтах и провоцирует эти проблемы. Но об этом чуть позже. Главное, соль помогает везде, где есть инфекция в дыхательных путях. Итак, как мы будем ее использовать? Есть много способов, от самых простых до более продвинутых, но сначала какую соль выбрать? Здесь есть важный нюанс. Я не советую брать обычную поваренную соль. В нее часто добавляют вещества против слеживания, и мы не знаем, как ее очищали. Лучше всего хорошая каменная или морская соль. Многие предпочитают гималайскую. Она богата минералами, такими как магний и калий, и не контактировала с пластиком или другими загрязнениями из океанов. Для людей старше 50 лет это важно, так как помогает поддерживать баланс электролитов и энергию. Способ номер 1 – питье. Растворите чайную ложку такой соли в стакане слегка подогретой воды и выпейте. Соль сразу начнет работать во рту и в горле. Кроме того, она укрепит вегетативную нервную систему, которая управляет реакцией на стресс.
Вы удивитесь, но простое питье соленой воды по утрам может снизить уровень стресса. Один мой пациент 70 лет из Новосибирска заметил, что уже через неделю слизи стало меньше, а дышать утром легче. Способ номер 2 – полоскание. Это классика. Наберите раствор в рот и тщательно прополощите, чтобы он достиг задней стенки горла. Обязательно убедитесь, что соль растворилась полностью, иначе кристаллики могут повредить слизистую. Это не только убивает микробы, но и укрепляет местный иммунитет. Способ номер 3 – усиленное полоскание. Хотите эффект еще мощнее? Добавьте в раствор чайную ложку качественного яблочного уксуса. 1 ложку на стакан воды, не больше. Уксусная кислота меняет кислотность среды и дополнительно уничтожает микробы. Многие не осознают, что такая комбинация может быть эффективнее некоторых антибиотиков при легких инфекциях. Представьте мужчину, 68 лет, из Москвы, страдал от слизи из-за простуды. Всего 3 дня полоскания с солью и уксусом, и симптомы ушли. Теперь переходим к более продвинутым методам. Если вы чувствуете, что слизь идет именно из пазух, тот самый постназальный затек, нам нужно чистить именно их. Для этого понадобится специальный сосуд для промывания носа, его еще называют нетипот. Вы заливаете теплый солевой раствор, половина чайной ложки на стакан, в одну ноздрю, и он вытекает из другой, вымывая всю скопившуюся слизь. После процедуры вы сможете нормально высморкаться, и выйдет очень много лишнего. Но будьте осторожны. Если слизь мучает вас круглый год, есть повод заподозрить грибковую инфекцию в пазухах. В этом случае срочно исключайте сахар из рациона. Он питает грибки. И не промывайте нос слишком часто, чтобы не смыть полезные бактерии. Делайте процедуру через день. Еще один отличный метод – увлажнитель воздуха. Залейте в него солевой раствор, примерно чайная ложка на литр, и включите на ночь. Вы будете вдыхать лечебный пар, который разжижает слизь уже в легких и горле. Добавьте к этому тепло. Укройтесь потеплее, чтобы тело сварило вирусы жаром. Помните, антибиотики против вирусов бессильны, а тепло – да. И, наконец, галотерапия. Можно ходить в соляные пещеры или купить домашний аппарат, распыляющий сухую соль. Это дороже, но при хронических случаях дает потрясающий эффект. Этот метод пришел к нам из польских соляных шахт XIX века, и современные исследования подтверждают, он отлично снимает воспаление. Мало кто знает, что галотерапия помогает даже при плесени в пазухах. А что делать, если проблема в ушах? Возьмите тот же солевой раствор, наберите в пипетку и капните 4-5 капель в каждое ухо. Полежите 5 минут на боку, дайте раствору поработать, а потом вытечь. Альтернатива – также закопать разбавленный яблочный уксус или каплю чесночного масла. Это отлично прочищает евстахиевы трубы. Если же причина в кислотном рефлюксе, вы узнаете его по изжоге или кислому привкусу. У меня есть отдельное видео об этом, ссылка внизу. И теперь то, что я обещала – витамин D. Это ключ к вашему иммунитету, особенно в зрелом возрасте. Вы удивитесь, но дефицит витамина D напрямую связан с увеличенными миндалинами и хроническими инфекциями пазух и ушей. Рецепторы к нему есть во всех иммунных клетках. Итак, давайте подведем итог. Соль – это универсальное, дешевое и безопасное средство. Она убивает микробы, вытягивая из них воду. Она разжижает густую слизь, помогая ей выйти. Мы рассмотрели все. Простое питье и полоскание соленой водой, промывание носа при постназальном затеке, солевые капли в уши, если причина там, увлажнители с солевым паром и галотерапию для легких. Начните с простого. Полощите горло, добавьте в рацион витамин D и обязательно уберите сахар, который кормит инфекцию. Если симптомы не проходят через 2 недели, обязательно обратитесь к врачу, чтобы найти точную причину. Если эта информация была вам полезна, поставьте лайк и подпишитесь на канал. Ваше здоровье в ваших руках, и я здесь, чтобы помочь вам его укрепить. Спасибо за просмотр и до встречи в следующем видео.